Эй, Джеки, это ты шумиху поднял или как? Что у тебя? Здорово, Джеки. Славный ты малый, Джеки. Сколько тебя помню, никогда от драки не бегал. Ты там навел шороха. Но дело еще навалом. Эй, Джеки. Джимми сказал мне про клуб Бримстон. Жуткий гадюшник. У тебя там шлюха? Ну, я не хожу по таким притонам, но туда заходит один мой приятель. Иногда, когда другие закрыты. Ну, ночью. Я знаю одну девку, Венеру. Она может провести тебя внутрь. Новые хозяева очень строги насчет пушек, но мы через Венеру заранее передадим чистый ствол с глушителем. Ты, припугни их этой своей штукой. Еще бы. Ладно? Пора понять, что происходит. Дай мне еще минуту, хорошо? Конечно. Поедем, когда скажешь.